Электрокамин Real Flame в отличном состоянии. Переносной, есть ручки, поднять, опустить. Он не тяжелый. Так, есть звуковое сопровождение, то есть вот вы слышите звук камина, да? Выключим, теперь включим. Так, далее. Уменьшить огонь, прибавить огонь. Температура. То есть вот отсюда дует жаром от костра, от камина. Подсветка. И таймер. Сколько часов он должен греть. Также существует и ручное